Падение было ужасным. Женщина ударялась о скалы, о деревья, о землю. Но невероятным образом выжила. Она осталась в сознании, несмотря на множественные переломы, травмы головы и внутренние повреждения. С трудом дыша, она пыталась понять, как, почему, за что. Несколько часов она пролежала на краю склона, пока случайный турист не услышал ее тихие стоны и вызвал спасателей. Врачи были в шоке, выжить после такого падения почти невозможно. Но она жила. И в ее глазах, несмотря на боль, горел огонь. Огонь мести. Огонь правды. Когда женщина пришла в себя в больнице, первое, что она сказала полицейским: «Меня пытался убить мой муж». На нее посмотрели с недоверием. Муж к тому моменту уже успел разыграть целый спектакль, он якобы был в шоке от несчастного случая, рыдал в прямом эфире, обвинял пилота, говорил, что пристегнутая система не сработала. Его поддерживали родственники, друзья, даже некоторые журналисты. Но у женщины было не только тело, покрытое синяками и шрамами, но и осталась память. Она точно знала, он открыл дверь вертолета сам. Он отстегнул ее ремень. Он прошептал ей на ухо: «Ты мне больше не нужна». И она запомнила это. Она попросила адвоката, она требовала правды. Началось расследование. Полиция осмотрела вертолет, допросила пилота, изучила записи переговоров. На первый взгляд ничего подозрительного. Но затем был найден фрагмент видео с экшн-камеры, установленной на одном из лопастных элементов. Видео зафиксировало момент, когда дверь открылась, и силуэт мужчины резко толкнул женщину наружу. Это был шок. Это было доказательство. Мужа арестовали. На допросе он сломался довольно быстро. Он признался, что все было ради страховки, огромная сумма более $3 миллиона. Он недавно узнал, что по условиям полиса смерть жены в результате несчастного случая давала ему право на выплату в течение 15 дней. Деньги он уже планировал потратить на новую жизнь с другой женщиной, с которой тайно встречался несколько месяцев. Он не ожидал, что жена выживет. Он считал, что все спланировал идеально. Суд длился несколько месяцев. Женщина появлялась в зале на инвалидной коляске. Ее выступление стало кульминацией процесса. Спокойным голосом она рассказала обо всем, о том, как он изменял, как уговаривал ее на романтическую поездку, как вел себя странно в воздухе. Она не кричала, не плакала, не обвиняла, просто рассказывала правду. А затем сказала фразу, которая тронула всех. «Он хотел, чтобы я умерла. Но я выжила, чтобы рассказать об этом. Я выжила, чтобы он не смог повторить это снова с кем-то другим». Присяжные вынесли приговор быстро: пожизненное заключение без права на условно-досрочное освобождение. Мужчина опустил голову. Его жизнь закончилась в этот момент. А что же с ней? Вопреки прогнозам врачей, она начала восстанавливаться. Сильная воля, поддержка людей по всему миру, вера в справедливость — все это дало ей силы. Она научилась заново ходить, говорить, жить. И спустя год после трагедии она опубликовала книгу-автобиографию под названием «Я упала, но не сдалась». Книга моментально стала бестселлером. Женщину приглашали на телешоу, она выступала с лекциями, вдохновляла женщин по всему миру не бояться говорить правду и бороться за себя. Но на этом история не закончилась. На одном из благотворительных мероприятий, где она рассказывала о том, как важно поддерживать жертв домашнего насилия, к ней подошел мужчина, пилот того самого вертолета. Он признался, что с того дня не может спать спокойно. Он вспоминал, что видел, как муж вел себя подозрительно, но боялся что-либо предпринять. Он извинился. Женщина посмотрела на него и сказала: «Вы были частью этой истории, но теперь у вас есть шанс быть частью новой истории спасения». Вместе они создали фонд помощи жертвам попыток убийств и насилия. Их фонд уже спас десятки жизней. Женщина стала символом силы, правды и непобедимости. Ее история вдохновила миллионы. Она стала голосом тех, кто боялся говорить. И каждый раз, когда кто-то спрашивал ее, как она смогла пережить такое, она отвечала: «Я выжила, чтобы стать сильнее. Я выжила, чтобы помочь другим. И больше никогда не позволю никому сбросить меня вниз ни физически, ни морально». Иногда самые ужасные предательства становятся началом самой сильной трансформации. История этой женщины тому подтверждение. Она не просто выжила. Она возродилась.